Бэ. Бэ. Я выполнил свою часть уговора. Теперь хочу уйти. Да, уверен, черт побери. Что это? Жжется? Что со мной? Неужели это единственный способ? А-а-а! Мистер Мэннинг, можно? Логан, заходи. Хочу поручить тебе дело. Мы сопоставили исчезновение туристов в Огайо и местную легенду. В 10 километрах от Боулинг-Грин действительно есть лестница, которая ведет в никуда. Объект 2427? Я что-то слышал про него. Будут еще указания, мистер Мэннинг? Да. Будь осторожен, агент Харди. Спасибо, сэр. Я подумала про Был 087. золотым человеком. Служил с ним еще в Ираке. Годы службы не сделали старого вояку циничным и черствым чиновником. Он действительно переживал за каждого агента и был для них как отец. Приятель, надеюсь, это стоит $5. Мы Нет, не стоит. заплатили тебе за настоящий экстрим. Место — отвал башки. Я вам обещаю. Да, Это оно и есть? отрыв. Нет, это только вход. Держи и поднимайся. Что это? Входной билет. Ну, двигай. Что за черт? Струсила? Предупреждаю, оплата не возвращается. Ты меня плохо знаешь, приятель. Да нет, я вас прекрасно знаю, грешники. Они исчезли, сэр. Возьмем их, когда вернутся. Не спускай глаз с лестницы. Они уже не вернутся. Пока ждали, я незаметно провалился в сон. Держи, Мэй. Это Чё это? принадлежало ему. Будет напоминать тебе об Адаме. Он ведь погиб, как герой. Мэй, твой жених пал смертью храбрых. Можешь гордиться им. Я ничего не понял. Кто-то спускается. Черт, почему он один? Берем его. Гаишники. Дерек Фишер, временно безработный, без определенного места жительства. Все верно? Это преступление? Мы тебя ни в чем не обвиняем. Пока. Как ты нашел то место? Лестницу на чердак? Случайно. Был на пикнике с друзьями и наткнулся. Чердак? Ну да. Там куча странных вещей и никого нет. А где те парни, что были с тобой? Им так понравилось на чердаке, что они решили остаться? Весьма странно. Чувак, я просто Да. на туристов за деньги. Ничего плохого не делаю. Что ж, теперь отведи туда нас. Мы решили не терять время и отправиться на объект 2427 немедленно. Оперативная группа проверяла боекомплект, а я упаковывал портативный рентген-сканер. Пригодится. Держи, Логан. Будем на связи. Обо всем сразу Почему там докладывай 24 и мне. 27 не Конечно, через сэр. тире? Что-то странно. Что ж, ребята, порядок вы знаете. Держимся рядом и прикрываем друг друга. Без этого вы туда не попадете. Что это? Болиголов. Растение такое. Не спрашивайте, я не знаю, как это работает.
что потопали. На первый взгляд, это место не отличалось от обычного загородного клуба. Дерек, а где туристы, которых ты сюда привел? Да вон они, получили свое, грешники. Парни, давайте проверим. Обычные деревья, сэр. Кажется, осины. Но что-то было не так. Мы просветили корни деревьев рентгеном и... Проклятие! Почему они похожи на тела людей? Смотрите, они шевелятся. Этот парень был явно не тем, за кого себя выдавал. Наручники на него и глаз не спускать. Есть, сэр. Думаешь, жители той иракской деревни простили тебя? Откуда этот ублюдок мог знать, что... Черт! Мистер Мэннинг, операция идет по плану, но этот тип, Дерек, что-то с ним не так. Здание в зоне объекта 2427 тоже оказалось аномальным. Огромное снаружи, внутри оно содержало фойе и всего 3 комнаты. В одной из них мы нашли странные документы. Мистер Мэннинг, кажется, это описание всего, что содержит чердак. Колыбель лжецов, свинцовая туча, машина очищения, исповедник. Черт знает, что это такое. Логан, отсканируй документы и пришли мне. Да, сэр. Что еще интересно, этот чердак принадлежит секте «Бронзовое сердце». Что-то слышали о такой? Кажется, эта секта поклонялась Молоху и была уничтожена Испанской Инквизицией лет 200 назад. Видимо, их дело живет до сих пор. А тут что такое? Что за... Я отсканировал найденные документы и отправил их Мэннингу. Как вдруг... Тревога! Что происходит? Ральф открыл дверь, а там это... Ты нечист. Черт, да что это такое? Пророк чистоты. Он поглощает всех нечистых. Шевелись, умник! Все обратно! К лестнице! Плохая идея. Заткнись! Твою мать! Что это? Свинцовая туча. Она не выпустит вас. Вот черт! Нет! О, машина очищения открылась. Твою мать! Мистер Мэннинг! Прием! Да, Логан, что случилось? Все мертвы. Я остался один. Чердак напичкан смертоносными объектами. Мне не выбраться. Аномальная туча обстреливает всех, кто приближается к лестнице. Успокойся, Логан. Мы изучим документы и найдем способ вытащить тебя. Черт, попал же я в передрягу. Потерял всех ребят. Еще и Дерек куда-то свалил. Задание пошло не по плану. Ваша боевая задача — взять отряд и зачистить деревню Альпендро. Там только мирные жители. Старики, женщины и дети. Эта деревня лишь прикрытие, в ней прячут химическое оружие. Ты сомневаешься в нашей разведке, сынок? Нет, А ты, сержант Харди? никак нет, сэр. Тогда какого черта вы все еще здесь? Задницей чувствую, дружище, что мы поступаем неправильно. Приказ есть приказ, Адам. Логан, прием! Ты как? Держусь, сэр. Мы изучили документы и, кажется, нашли способ вытащить тебя. Путь лежит через аномалии. Да я хоть в задницу дьяволу залезу, чтобы выбраться отсюда. Ладно, тогда спиной к солнцу и иди четко на 2 часа, пока не уткнешься в лужи слез.
Понял, сэр. Буду на связи. Черт, надеюсь, мне повезет. Проклятие! Жжется! Эта дрянь начала разъедать меня. Кислотный дождь. Я провалился в лужу и увидел... Ах ты, ублюдок! Не было там никакого химического оружия! Тебе поступил приказ зачистить территорию под нефтепровод! Адам, остынь! Капрал Оуэн, советую держать язык за зубами. Я миротворец! И вы не заставите меня молчать! Если твой друг не заткнется и об этом узнает общественность, мы все окажемся в глубокой заднице. Реши это, сержант, любой ценой. Черт! Почему именно сейчас я вспомнил это? Прием, сэр! Ты цел? Так, двигайся дальше. Колыбель лжецов на 4 часа. Я пытался обойти аномалию стороной, но словно врезался в невидимую стену. Пришлось вступить в центр. Боже! Прости, я не могу все потерять из-за тебя. Предатель, я доверял тебе. Не самое умное решение. Сознаюсь, из-за меня погибла деревня. Я убил друга и обманул его невесту. Хватит! Я на месте. Внутри должен быть люк. Тебе туда. Давай, Логан. Ты почти выбрался. Казалось, я бродил тут целую вечность. Рация больше не работала. Черт. Может, я заслужил все это? Простите, сержант Харди, но дальше вам нельзя. Ублюдок! Ты знаешь, что тут происходит? Чердаку нужны нечистые. Черт. Я убил его. А это что? Похоже на клеймо. Исповедник. В документах я уже видел эту аномалию. Так Дерек еще один объект чердака. Ну, конечно. Поэтому он мог спокойно выходить отсюда. Выбора не было. И я двинулся дальше. Как вдруг услышал позади себя шаги. Нет! Проклятие! Убирайся! Ты убил меня. Хватит! Прошу! Я больше не вынесу! Логан, ты очистился. Бронзовое сердце готово выполнить желание. Чего ты хочешь? Хочу вырваться отсюда! Нет! Отвали! Боже! Неужели чердак отпустил меня? Как вы себя чувствуете? Да, я хорошо все обдумала. В приюте ему будет лучше. Ты бросила своего ребенка? Как вы узнали? Что это было? Галлюцинации? Последствия аномальной зоны?
Эй, осторожнее! Этот расходник покончил с собой. Совесть замучила. Что за черт? Почему теперь я могу видеть мерзкие поступки людей? Сынок, ты очнулся? Что со мной случилось? Тебя нашли без сознания у аномальной лестницы. Но как я выбрался из подземелья? Это не важно. Ты нашел бронзовое сердце. Откуда вы знаете? Логан? Все в порядке? Простите, я... Да, бронзовое сердце там. И оно исполняет желание. Логан, фонду нужен этот объект. Он очень ценный. Понимаю, сэр. Соберу группу и отправлюсь за бронзовым сердцем. Нет, я сам. Я пойду с вами. Конечно, сэр. И мы двинулись. Я единственный знал, что нас ждет и чем закончится. Один из бойцов стал жертвой биомеханического монстра. Нечистый. Бежим! Скорее! Второй не смог перебраться через лужи слез. Жжется! Руку! Дай руку! Оставь его, Логан! Нам нужно найти бронзовое сердце. Я надеялся, что колыбель лжецов не заберет последнего бойца, но... Нет! Нет! Я ни в чем не виноват! Видимо, ты врешь, сынок. Мы остались вдвоем. Курт Мэннинг не знал, что перед самой хижиной лежало поле забытых. Но я про него помнил. Скорее! Мы почти дошли! Вот черт! Что это? Нет! Логан, помоги! Здесь ваш путь закончится, мистер Мэннинг. Я заглянул в ваше сердце и увидел, какой вы на самом деле. Если твой друг не заткнется и об этом узнает общественность, мы все окажемся в глубокой заднице. Реши это, сержант, любой ценой. Дело сделано, генерал Мэннинг. Когда я получу свою долю от нефтепровода? Есть два «но», Джозеф. Во-первых, я очень люблю деньги. А во-вторых, не люблю делиться. Бронзовое сердце не должно попасть в руки такому нечистому человеку. Не хотите исповедаться перед смертью? Нет! Нет! Оно мое! Черт! Видимо, это мое предназначение — поставлять объекту 2427 нечистых грешников. Благо, таких хоть отбавляй. Никто не хочет посетить экстремальное место. Всего за $5.